Может, хватит уже? Хватит, да, забирать В... свои войска и хватит но, а почему вы так думаете? Вот я также. А, так а мы могу... должны свои войска забрать? Нет, свои... нет, нет. Но вы еще так говорите, да, вы же говорите с полной уверенностью, да, вот забирать свои войска. А я также могу вот, также с полной уверенностью сказать забирать свои уходить. Откуда? Со своей территории. А, За Это да, наша выходить. территория, оккупирована нет, нет. Нет, да. давно не ваша, давно не ваша. Она и по э, здравомыслию тогда... не ваша. Нет, здравомыслие тут не подходит, тут международное а, право работает. А, да, понятно, да. А здравомыслие Вы не поддерживаете право, это разные вещи. Нет, у вас нет здравомыслия. Вы захватили где было право, когда Подождите, подождите. А как это выражается? Это выражается, что туда зашли российские прокси-войска в 14 году. А люди, которые там орут, уходите отсюда, украинцы, так не работает, да? Работает. Вы сначала... Российская армия. Российская армия сначала в феврале захватила Крым, а потом весной начала военная Крым был